Кто хочет первое видео на канале Басики-мордасики, пишите мне в комментариях. Сейчас я покажу всех моих басиков. Вот. Кто знает, у меня не только басики, у меня еще есть колбаски на Мишель. Ну, то есть колбаски там вот так вот. Сейчас я вам их покажу. У меня есть не только обычный басик, у меня есть еще бэби-басик. Вот. Я буду вам показывать по порядку, когда кто у меня появился. То есть кто самый первый, второй там и так далее. Сейчас вот это самый мой первый. Он немножко такой потрепанный, как бы шерстка у него не такая мягкая, но все равно я его очень люблю. Вот. Потом второй у меня был уже вот этот вот колбаски на Мишель. Вот. Это не басик, но все равно котик. Это был у меня второй после... Кстати, его зовут Миша, его зовут Митя. Сейчас будет самый старший, но у меня не самый последний. Вот. Вот он. Это Бас, да. Это сейчас у меня шли вот такие вот обычные басики. И это у меня колбаски не мешались. Вот. Это тоже обычный басик. Это оригинальные все басики. У меня все оригинальные басики. Вот. Можете даже не писать, что это не оригинал. Это я знаю, что это оригинал. Вот. И вот у меня вчера... Хотите распаковку, я могу вам заснять. Точнее, не распаковку, я ее уже засняла, только не знаю, выкладывать вам или не выкладывать. Засняла я это вчера, потому что она у меня появилась вчера. Вот она, малюточка. Я хочу девочку сделать, вот. Так у меня все мальчики. Я пока что не знаю, как ее назвать. Ну вот, пришел момент. Напишите мне в комментариях, как мне ее назвать. Вот пока что не знаю. Можете и мальчишки, и девчачьи писать в комментариях. Наверное, лучше девочку. Девочку именно, ну, вдруг вы захотите, может быть, я переименую на мальчика. Поэтому у меня будет семья мальчиков. Вот они. Я только еще вот это вот. Вот, если по росту, то вот так вот идет. Так. У меня еще не все басики, точно не все. Но пока что у меня больше не будет басиков. Поэтому всем пока, подписывайтесь на мой канал. Пока-пока.